Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Padad Dandan Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Si Nanda Nanda Nanga Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Manohar Vancha Kalpataru Vasyake Pasindu Bhavacham Patitanang Pavune Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mukhan Karoti Bachalang Pangung Lang Haitagirin Yat Kipatam Hang Bandi Paramananda Madhavam Vrindavai Tulsidevai Piyavai Kesava Sacha Shna Bhakti Pade Devi Sattvatvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naruncaiva Narottamam Devim Swaraswatim Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam sada paribhavagnam avishtadoham Tirthas padam siva virinchanutam saranyam Vittatiham panutapal bhavadipotam Bande mahapurushate charunarvindam Yat pada pallavana kachandamani chataya Vispurjita kemipigubavadu shvadarshi Purna nuragara sasagara saramurti saradhika mai kada kipan kosh Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavin Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavin Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Bodhat Sankirtanai Kapitaro Kamala Yutaksho Vishambaru Dijavaru Jagadharma Palo Bande Jagat Priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Padu Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanango Madapuharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagisha Jusha Vadane Lakshmi Jasacha Bhakshasi Jasyasti Hide Sambhid Tvam Nishingamaham Bhaje Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare
Athapite padam bujodayo prasado leso onugrihito evahi janati tatyam bhagavan mahimno nocho eko pichiran vichinmana. Athapite padam bujodayo prasado leso onugrihito evahi janati tatyam bhagavan mahimno nocho eko pichiran vichinmana. Gaudiya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta. Gaudiya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta Sarasvati Gosvами Thakur Prabhupada. Парамахамса Джагадгуру сказал, кон эсфорци персонали, с личностными усилиями никто не может осознать Бхагаваттату. Прилагая собственные усилия, это невозможно. Вчера я об этом говорил в классе Нилачали Махапрабху. Без милости Бхагавана, без милости Гуру Вайшнавов, мы не можем понять Бхагаваттатву. Прабхупад говорит, существует два подхода. Первый — это вызов, бросить вызов. И второй — это предание. Существуют такие два подхода. И Прабхупада, он дает два примера. Один — это кошка с котятами. И кошка берет своих детей, и она их в зубах переносит из одного места в другое. А обезьянки, они сами держатся за маму. И мать, она прыгает с одного места в другое, и ребенок, он может упасть в любой момент. И, как правило, так случается. Мы это видели во Вриндавине. Мать-обезьяна прыгает, теряет своего ребенка, ну, то есть он отцепляется и умирает. И Прабхупада дает эти два примера, очень наглядные, чтобы мы смогли выбросить свое ложное эго, отказаться от него. Детеныш обезьяны, когда он не получается у него удержаться за маму, он падает. Но котенок, он вообще не отвечает ни за что. Его мать, она его переносит в зубах. Поэтому точно так же, когда мы зависим от милости, от крипы, те, кто зависит от беспричинной милости Бхагавана, о Гурупад Падма, если ты захочешь понять, если квалифицирован ли я или нет, есть ли во мне какие-то хорошие качества, то тогда ты придешь к заключению, что у меня абсолютно нет никаких качеств. То есть если ты мне дашь свою крипу, исходя из этого, то я никогда крипу не получу. То есть во мне какие-то качества? Нет, я полностью не квалифицирован. Я могу только получить беспричинную милость. Если у меня нет никаких качеств, ничего, все равно я могу получить лотосные стопы Бхагавана, достигнуть Бхагавана. Если я хромой, я необразованный, я вообще бесполезный абсолютно. Но достаточно иметь всего одно качество, и это предание. Если мы предадимся, тогда все будет выполнено, все остальное, оно не так важно. Если мы сможем предаться, то это самое главное. Но если у меня много всяких разных качеств, то я никогда не достигну успеха, если у меня нет вот этого самого главного качества. Хари Гуру Вайшнава, они самосияющие. Вы не можете своими собственными усилиями их узнать. Вы не можете так сказать, я буду воспевать святые имена, у меня нет времени. А, ты будешь воспевать святые имена? Ты можешь их воспевать? О, у меня нет времени, мне нужно воспевать святые имена. Никто не может повторять святые имена, как положено. Харинам, он
явит себя на вашем языке. Вы не можете читать святые имена. Вы не можете их повторять. Харинам, он не отличен от Хари. Я уже вам об этом сказал. Прабхупада сказал, что повторять Харинаму и встречаться с Кришной — это одно и то же. То есть и какой смысл моего Харинама? Я обусловленная душа. То есть у нас сложное эго. Мы можем воспевать святые имена. Это не так просто. Харинам, он является, когда он убеждается, что я предался лотосным стопам гуру Вайшнавов. Когда Харинам увидит, что у меня развилась любовь к Гурудеву, и он по своей беспричинной милости появится на моем языке, и по милости Сварупы Шакти, мне удастся произнести Харинам. Если только появится один Харинам, явится на ваш язык, то он уничтожит все ваши проблемы. Результат Харинамы — это не освобождение. То есть смысл Харинамы — это не в том, чтобы освободиться от влияния Майи. Освободиться от Майи можно посредством Намабасы. Но воспевать чистую Харинам — это значит получить Кришна-прему. Собственными усилиями мы не добьемся Кришны, они бесполезны. Вот почему полубоги говорят, когда кто-то хочет получить твою милость, если даже этот человек будет пытаться целую вечность, он не добьется успехов, потому что нам всегда нужно зависеть от милости Хари Гуру Вайшнав, тогда получится добиться успеха. Вчера я вам рассказал, как Брахма своими собственными усилиями он ничего не смог добиться. И в итоге он сказал эту шлоку. Бабаджи вчера рассказывал о том, как Брахма украл пастушков и коров Кришны. Тебя никто не может завоевать, но, тем не менее, ты можешь быть завоеван. Когда кто-то оставляет свои собственные усилия, я больше не хочу применять свой ум, потому что мой ум, он материальный. Мой мозг материальный, мое тело — все материальное, мои мысли — это все материя. И с помощью материи мы не можем приблизиться к Верховному Господу. Даже мое тело — это материя, это прокрити. Женщина, мужчина — это все прокрити. Тело — это прокрити, но люди, они в заблуждении находятся. На самом деле это материя. И благодаря тому, что в теле присутствует атма, тело функционирует. Махапрабху привел такой пример. Кусок металла, он черный, черного цвета и холодный. Если вы поместите этот кусок металла в огонь, тогда качества огня войдут в него. И вы увидите, что вот это железо, оно покраснело, стало цвета золота расплавленного. И вот благодаря этому железу можно теперь даже что-то сжечь. Как правило, железо, оно не может сжечь ничего в своем нормальном положении, в состоянии. Но когда железо находится долгое время в огне, оно может что-то сжечь, потому что оно приняло качество огня. И тот же самый пример привел Махапрабху Санатана Госвами. Мы окружены материей. Все, что бы вы ни видели, это все материя. Ваши тела — это материя, ваш ум — это материя, ваш разум — это материя. Все материя. Материя, материя, материя. Мой ум — это материя, да. Это тонкая материя. Вы ее не видите, но это материя. Бхагаван Шри Кришна говорит в Гите. Прокатирство.
Бхагаван сказал Арджуне: «Моя Пракрити, моя природа, она проявляется в 8 элементах, если я правильно поняла. То есть это ветер, огонь, вода, акаш, небо. И даже ваш ум, вы размышляете, вы используете свой ум. Это все материя. Но это не значит, что вы не можете совершать Кришна-бхаджан. Но вам нужно трансформировать ваш ум. А однажды ваш ум может стать апракрита, трансцендентным, духовным. Сейчас это материя. Вы пробуете, вы совершаете практику духовную. И благодаря вашим непрерывным усилиям, однажды вы обнаружите, что ваш ум стал апракрита, трансцендентным. Не сейчас. Если вы будете слушать Харикатху, если вы ее будете стараться переварить, недостаточно просто слушать, нужно переварить и применить в жизни. Тогда одним прекрасным днем вы обнаружите, что ваш ум стал трансцендентным, ваш разум трансцендентный. И то же самое я вам сказал в Бригад Бхагаватамрите. Санатана Гусами говорит вот эту шлоку. Тесам панчохотик дехопи сачидананда. Кришна бхакти судапанат. Кришна бхакти раса. Когда вы непрерывно испеваете нектар Кришна бхакти амриту, тогда в таком случае вы уже забыли о вашем материальном теле и о том, что с ним связано. Когда вы пьете нектар Кришна-бхаджана, вы забываете обо всем. Бхактинот Такур, казалось, он был с нами в этом мире, но он на самом деле был где-то в другом мире. И все знают это. Бхактинот Такур организовал Сахаджия Киртен, и это была своего рода ловушка для того, чтобы привлечь людей. То есть он садился на асану, сидел на ней, и в его присутствии совершали лила-киртан. И люди все приходили послушать этот киртан. И они видели Бхактинат Такура, он сидел там и слушал киртан. Но на самом деле Бхактинат Такура, он не слушал этот киртан, потому что этот киртан был сахаджия. Бхактинат Такур это сделал специально, это была ловушка для того, чтобы привлечь обычных людей. И он совершал харинаму и был в каком-то другом мире, на Вайкунте. И много раз так случилось, происходило. Однажды один наш Гуруварга пришел в Свананда Сукадакунду встретиться с Бхактинат Такуром. И в то время Бхактинат Такур почти что 24 часа в сутки воспевал святые имена с закрытыми глазами. У него были божества, гор Гададар, и они находились в углублении в стене, и Бхактинат Такур сидел перед ними и постоянно повторял харинаму с закрытыми глазами. И два или три раза в день севака ему давал молока, он заставлял его пить. И Бхактинат Такур, он целый день воспевал святые имена. И один наш Гуруварга, и тогда севака сказал: «А откуда ты пришел?» «А, я пришел от Вимала Прасад Сарасвати, Прабхупада меня отправил. Я хотел бы получить даршан лотосный стоп Бхактинат Такура». «Подожди, дай мне подняться». То есть севака поднялся к Бхактинат Такуру и со сложенными руками, ну, в смысле, в молитве, он стал звать Бхактинат Такура: «О, Такур, Такур, Такур». И Такур не слышал ничего. И после того, как севака несколько раз его позвал, много раз позвал, тогда Бхактинат Такур ответил.
И Севака сказал, кто-то пришел, чтобы получить твой даршан. Вимала Прасад Сарасвати Прабхупада отправил кого-то. И тогда Бхактинат Такур показал жестом, чтобы тот преданный, он поднялся. И тогда этот преданный, он предложил поклоны, и Бхактинат Такур, он силой открыл глаза и посмотрел на этого преданного. И преданный сказал, я никогда не видел такого взгляда. Вот этот Гуру Варга, он рассказал, что я никогда не встречал такого взгляда. Обычные люди, они могут смотреть друг на друга, но это совершенно не то. Бхактинат Такур, он на меня так посмотрел, он мне дал свою полную милость. Бхактинат Такур, Прабхупада, Парампуджапад Шридхар Госвами Махарадж, Бхактипрамод Пури Госвами Махарадж, большинство из наших гуруварги, они поглощены харинамом. Кажется, что они чем-то заняты здесь, в этом мире, но на самом деле они постоянно думают о Бхагаване и совершают лилы. В киртане иногда мы играем на мринданге, мы должны понять наше ограничение и нашу квалификацию, наш уровень. Тоже нужно понять, на каком уровне мы находимся. И в зависимости от этого уровня мы можем совершать тот или иной киртан. Когда кто-то совершает какой-то киртан, Кабихаби Боло Седина Амар. Этот киртан, он очень возвышенный, он находится на высоком уровне. Бхактинат Такур молится, когда я достигну этого уровня, когда я буду медитировать на твои лилы, размышлять о них, когда я получу эту золотую возможность. Кабихаби Болу Седина Амар. Когда же все материальные вещи станут бесполезными для меня, деньги, положение и так далее? Если вы захотите проверить гуру вайшнавов, вы увидите, что они не зависят ни от чего. Кажется, что они зависят от чего-то. Но они совершают всю свою активность по милости Бхагавана, всю свою деятельность. Я знаю одну матаджи, или несколько матаджи, одна, две, три. Даже в храме Парампуджапад Шридхар Госвами Махараджа, Кришнамой Матаджи, она жила в нашем храме, в Гопинат Гауди Матаджи. Она постоянно была поглощена в баджане, баджаном. И во Вриндаване была одна матаджи пожилая, она не из Гауди Матаджи, но она из Гаудия Сампрадаи в любом случае. И она приняла, возможно, дикшу у подлинного саду. И она написала то, что она видела в своей медитации. Вы не можете себе этого представить. Она такое написала, я в своей жизни никогда не видел такого поэта, писателя, у кого была бы такая сила написать таким образом. У меня есть эта книга. Когда я открываю эту книгу, я вижу Кришну там, в этой книге. Как же это возможно? Так невозможно написать. Даже Равиндранат Тагор или другие великие поэты, они не могут так написать. Даже всемирно известные нобелевские лауреаты, они не могут так написать. Но никто не знает имени этой матаджи, а я по воле случая, я узнал ее имя. Она неизвестная матаджи. Но она так написала, как будто она, как если бы Апракрита Сарасвати
сама лично это все написала. Каждая запятая, каждая точка, каждое слово, все очень ритмично. Как же это возможно? Как будто бы Бхагаван в ее сердце и ее вдохновил на это. Как в случае Джаядева Госвами. Вы думаете, что Джаядев Госвами писал какие-то материальные оперы? Что он написал? Джаядев Госвами написал этот киртан. Вы думаете, что он материальный поэт, что он пишет материальные произведения? Нет. Он написал так много всего о Джаганнате. И до сих пор панды, они поют его песни, киртаны. Вот этот киртан. По утрам они поют этот киртан Джаганнату. Перед тем, как открыть храм, они, панды, они садятся перед Джаганнатом и поют ему этот киртан. Они все поглощены Харибаджаном. Когда вы будете, уйдете глубоко в Харибаджан, вы не вспомните о своем теле и о том, что с ним связано. Шукадева Госвами спросил: «О, Раджан, ты, должно быть, устал, голоден и хочешь пить. Почему бы тебе не отдохнуть?» «Нет», — ответил Парикшит Махарадж, «я не хочу ни пить, я не голоден, и я не устал нисколько. И я не хочу спать, потому что я испеваю нектар, исходящий из твоих лотосных губ». Я пью нектар. Когда кто-то слушает Харикатху, поглощен, уходит в глубину, тогда он получает, как сказать, реакцию в сердце. Если вы решили, вы приняли решение оставаться в Майе, если вы приняли такое решение, вы хотите оставаться в Майе, тогда я вам не могу помочь. Но если вы будете слушать Харикатху постоянно, беспрерывно, и вы будете, если вы будете медитировать на значение, вы тогда забудете о своем теле и о всем том, что с ним связано. И поэтому Санатана Госвами написал эту шлоку «Кришна Бхакти Шуда Панат». Внешнее тело Парампуджапад Шридхар Госвами Махараджа, оно материальное, прям как мое тело. Кажется, что Шридхар Махарадж прям как я. Нет, это не одно и то же. Санатана Госвами объясняет. Внешне кажется, что их тела преданных, они материальные, но на самом деле это не так. Их тела трансцендентные, является, как сказать, апракрита шарир появляется. Махарадж постоянно говорил Харикатху прямо после арати утреннего. Птички постоянно пели. Преданные разные приходили, садились перед Махараджем. И Махарадж, он постоянно повторял Харинаму, и когда он видел, что приходили, что пришли преданные, он стал, начинал говорить Харикатху. И потом он говорил Харикатху еще с 10 до 12, потом, в общем, в течение всего дня приходили сотни людей встретить его. И он постоянно говорил Харикатху. Как это возможно? Кришна Бхакти Шудха Панат Дево Дайхика Висвите Тесам Панчо Хоти Дехопи Сачидандру. Кажется, что их тела, они материальные, но на самом деле это не так. Кто-то может бросить вызов. И тем, кто хотят бросить вызов, я им приведу такой пример, который я уже дал давно. Служащий в офисе, в общем, жил, был один служащий, он ходил
на работу, и он написал письмо и положил его на стол. Там был его друг, он вошел в офис, и он спросил: «А чем ты занимаешься?» «А, я написал письмо». «Кому?» «Своему брату, своему младшему брату». И в те времена не было мобильных телефонов. Он написал письмо. И когда они закончили разговор, друг, он собрался уходить, и вот этот вот служащий, он ему сказал: «Ты можешь положить вот это письмо в почтовый ящик?» И друг взял письмо и посмотрел на адрес, куда это письмо было направлено. Оно было направлено в тюрьму Калькутты. «Твой брат живет в тюрьме. Ты сказал, что ты написал письмо своему брату. Но адрес — это тюрьма». «Да, я написал письмо в тюрьму». «Как правило, в тюрьме живут преступники, но мой брат, он надсмотрщик. Но адрес у него тот же самый». И точно так же внешне адрес Шридхар Махараджа, он — это материальный мир, и ваш адрес — это материальный мир. Но на самом деле это не так. Они здесь живут, чтобы спасти нас. Они сюда приходят, чтобы спасти нас. А мы здесь живем, чтобы наслаждаться материей. Мы здесь живем, чтобы наслаждаться миром, в то время как они сюда приходят, чтобы спасти нас. Таким образом, с таким настроением вызова мы никогда не добьемся успеха, если мы будем постоянно бросать вызов и иметь такое настроение. Когда Брахма обнаружил себя на цветке лотоса, он подумал: «А кто я? Кто я?» И он смотрел по сторонам, и он так и не смог понять. Он был удивлен, и тогда он отправился внутрь стебля, и он не смог найти первопричину своего существования, и он скитался вверх-вниз, и так он и не смог обнаружить причину своего существования. «Зачем я явился сюда? Почему я существую?» И тогда он услышал слово «тапа» три раза. И по вдохновению Бхагавана он осознал смысл слова «тапа», и он ставил совершать аскезы. И Бхагаван, он был удовлетворен его аскезами, его тапасией, после чего Бхагаван дал даршан Брахме в уме и сказал ему: «Я хочу передать тебе дивья гьяну». Что означает дивья гьяна? Дивья гьяна значит дать инициацию, потому что это значение инициации. «Я хочу передать тебе духовное знание, апракрита гьяна». Ты прими его, но помни, что своими собственными усилиями ты никогда не добьешься успеха. И Бхагаван, он произнес чатушлоки Бхагаватам. Это Бхагаватам в четырех стихах. Бхагаван поведал Бхагаватам Брахме: Бхагаван прочитал эти шлоки. Бхагаван поведал все знания Брахме в концентрированной форме, в концентрированном виде, дал ему бесконечное знание. И Брахма, он был шокирован, и Прабхупада объясняет, когда Бхагаван
передал вот это вот полное знание Браме посредством Чатушлоки Бхагаваты. Бхагаван сказал: «Брама, я знаю, что ты могуществен, у тебя четыре головы, но будь уверен, своими собственными усилиями ты никогда не добьешься успеха, потому что это знание, оно очень секретное. Это секрет из всех секретов». Я могу вам процитировать шлоку из Бхагаватам. И наш Ямарадж — это один из 12 махаджанов. Наш Ямарадж, он сказал, знание, оно настолько секретное, Вишудьям, значит, чистое. Сначала он говорит Гудьям, секретное. Скитаясь по всем бесконечным мирам, невозможно получить это знание. Вы путешествуете в самсаре, жизнь за жизнью. Я путешествую, все дживы. Все дживатма, все, вы создаете отношения нестабильные с женами, детьми, и эти отношения, они вас заточат в узы майи. Я вам не говорю отказаться от этого всего, я вам всего лишь советую осознать это, что все вот эти отношения, они не вечные, они всего лишь на несколько дней. Кто-то женился в 25 лет на Матаджи, на одной, и в 80 лет этот человек, он умер. То есть 80 минус 25, сколько выходит? То есть в течение того периода вы, человек этот был занят построением отношений. До этого он ничего не знал, и после все забудется. То есть люди, они настолько разумны, но они не понимают эту простую вещь, что это всего лишь на несколько дней. Знание трансцендентное, оно секретно. Вишудда, значит, оно чистейшее, такое чистое, полностью чистое. И оно очень сложное. Ваш мозг не может все это осознать. Я могу из Упанишада обсудить эту тему. Это знание, оно держится секретно под золотой тарелкой, прям как в сейфе в банковском. Кто может открыть этот замок? Кто может получить это секретное знание? Это шлока из Упанишад. Во второй половине дня я буду об этом в подробности говорить, сейчас нет на это время. И это секретное имущество, оно держится в таком месте секретном, никто не может до него добраться, это невозможно. Ямараджи Махарадж, он сказал, Гудьям, Вишудам, Дурвадьям. Очень сложное. Никто не может разобраться, что это. Но, несомненно, будьте уверены, что после того, как вы получите эту амриту, вы никогда не сможете вернуться в этот в мир страданий. После того, как вы получите амриту, вы никогда не вернетесь в мир страданий. Вы освободитесь навсегда. То есть что вы выбираете? Вы хотите оставаться в ловушке майи навсегда? Вы уже решили, подписали все бумаги, я буду жить в майи навсегда. Почему тогда, если вы не приняли такое решение, почему бы тогда не попробовать освободиться? В любом случае, вам придется попробовать, нет альтернативы. Если не сегодня, если сегодня у вас какие-то идеи предвзятые,
то, может быть, возможно, через 10 миллионов лет вам придется все равно идти по этому пути. Если вы сегодня хотите отказаться от этого пути, то через крор лет, или через 2 крора, или через 3 крора лет, 1 крор — это 10 миллионов лет. То есть вам придется встать на этот путь, потому что нет альтернативы. И Прабхупада объясняет, что у Брамы, у него 4 головы, у него столько много мозга, у нас маленький мозг. А ученые, они открыли мозг Эйнштейна, чтобы понять, что же в нем такого особенного. И он там где-то, они его исследовали, хотели разобраться, как же так получилось, что он такой умный был. Его мысль, она была настолько глубока, и в то время как некоторые, ну, вайшнавы, практикующие, не могут дойти до этого уровня, он пересек материю в своих размышлениях. Это немецкий ученый, и он уже осознал что-то, что написано в наших шастрах, в то время как мы не можем понять какие-то вещи. Я не говорю, конечно же, сейчас о саду и гуру, они все понимают, и мы не можем сравнивать Эйнштейна с ними. Но обычные люди, они даже не задумываются об этом. Все мироздание — это трансформация Шакти Бхагавана. Повсюду энергия Бхагавана. Это энергия, которая трансформируется в материю. Об этом говорил Эйнштейн, и те же самые вещи, они написаны в Чанди. Во время Дургапуджи читают чанди по утрам. Перед Дургапуджи есть такое правило, все читают чанди, называется чандипад. Это вот молитвы Дурги. Но вот это вот, о чем написано в Чанди, Эйнштейн, он уже это понял, что вот это все мироздание — это энергия. Но никто не смог этого понять. Энергия равна масса на скорость света в квадрате. Энергия, которой обладает любая масса, то есть энергия, она равняется массе на скорость света в квадрате. То есть как он пришел к такому заключению? Он также говорил о квантовой теории. Шим Брама, он с четырьмя своими головами, он размышлял и не пришел ни к какому заключению. И Бхагаван сказал ему: «Ты не можешь этого понять. И я тебе сейчас все скажу». Если я знаю какое-то знание только на теории, этого недостаточно. Нужно применять это знание. Когда я изучаю книжки, это теоретическое знание, но когда я смогу применить это знание на практике, тогда это осознанное знание. Также и в духовной жизни. Когда вы читаете книжки, хорошо, все классно, но тогда, когда у вас получится все применить в своей жизни, тогда это будет вигьяна. Если вы не можете применить это все, то зачем это все нужно? Бхагаван сказал Браме: «Я тебе поведаю все, и только после этого ты все осознаешь, но сам, своими собственными силами, ты ничего не добьешься». И Прабхупада объясняет, что в конечном итоге Брама решил предаться лотосным стопам Бхагавана. Последняя шлока Арджуны доказывает его стопроцентное предание. То есть в начале Гиты вы можете увидеть, что Арджуна говорит: «Хорошо, научи меня, я твой ученик, я твой шишья».
В самом начале Бхагавадгиты, во второй главе, вы найдете такую шлоку. Арджуна говорит: «Научи меня, я твой студент, ученик». Но он это только говорит на словах. Но в то время он еще не предался на 100%. Он не был 100-процентным шаранагатой. Он сказал вот эту шлоку: «Научи меня, я предаюсь твоим лотосным стопам». Но это было не настоящее самопредание, потому что настоящее самопредание значит никаких сомнений, никаких вопросов, никаких вызовов. Но в то время, в тот момент Арджуна не дошел до такого положения. Он задавал вопросы. Он сказал: «О, ты мне говоришь вот это, а как я могу поверить в это? Ты мне... Как я могу принять... Это значит, что у тебя есть сомнения». И тот же самый Арджуна в конце Бхагавадгиты, он говорит, когда он увидел Вишварупу, универсальную форму Бхагавана, увидел бесконечные миры, Арджуна захотел увидеть Вишварупу Кришны. «А, ты хочешь увидеть Вишварупу? Ты не можешь увидеть мою Вишварупу этими глазами, я тебе дам особые глаза». После чего Арджуна увидел бесконечное количество планет, солнц. Арджуна, он был настолько могущественен, но он испугался, и он сразу же сказал: «Остановись, убери свою форму универсальную, я не хочу на нее смотреть. Прасида, Джаганат. О, Джаганат, я не хочу на это больше смотреть, это настолько пугающе». Потому что Арджуна, он сначала захотел увидеть. Он сказал: «Как я могу сражаться со своими дедами? Невозможно». «А, ты сражаешься или я сражаюсь? Ты сражаешься? Смотри, они все уже убиты. Они все уже мертвы. Ты думаешь, что ты их убьешь, но я их уже всех убил. Я уже все, обо всем позаботился». Кал значит время. Кал на санскрите и на бенгале означает время. Время и прилив, они никого не ждут. То есть время, оно течет целую вечность, его никто не может остановить. Кто-то задал вопрос Эйнштейну: «Что означает время?» И Эйнштейн сказал: «Время — это не что иное, как движение». И это на самом деле так и есть. Потому что эти относительные мира, они двигаются, все находится в движении. Все планеты, Солнце, Луна, вы и я, все пребывает в движении. Все движется, но вы не можете этого понять. Время — это не что иное, как движение. И если время — это не что иное, как движение, то тогда кто двигает и что двигает? Если есть движение, то кто-то должен двигать что-то. И как далеко он это сможет передвинуть? То есть появляется вопрос пространства, то есть где-то это должно все происходить. Время, пространство и материя, они все взаимосвязаны. Вам нужно будет это все осознать однажды. Но время, которое используется здесь, в материальном мире, оно неприменяемо на Вайкунте. Вы когда смотрите на часы: «О, 11 часов», но в духовном мире это так не работает. Время в духовном мире, оно, материальное время, оно не применяется. В духовном мире время настоящее, то есть навеки вечные там пребывает настоящее время. Бхактинат Такур в Джайвадарме пишет: «Одним прекрасным днем, когда вы будете совершать парикраму, харинаму, то Бхагаван, он, если даст вам свою милость, вы поймете, что такое духовное время».
кто-то может поспорить, обычный человек может заспорить. Как возможно, что Радарани, она на Сурьякунды, потом идет на Радакунду, потом возвращается домой, готовит, и потом и все, она так быстро, ей все удается. Мараш, это невозможно. Сурьякунда от Радакунды далеко. И Джавга, он очень далеко находится от Кусум Саравара, 80-90 километров, а она из одного места в другое перемещается. А Кришна в Нандаграме, и как он может попасть в Вриндаван за 80 километров? Люди применяют свой материальный мозг. Но материальный мозг, он не поможет в понимании духовных вопросов. Поэтому я вам сказал, оставьте ваш материальный мозг, ум, интеллект. Вот почему Прабхупада сказал Садананда с вами. Когда Садананда с вами — это немецкий ученик Прабхупады, первый ученик иностранный. И Прабхупада ему сказал: возьми все свои знания, помести все свои книжки и все порви на кусочки и выброси в Тихий океан, и потом возвращайся. Потому что Садананда с вами, он сказал, он начал жаловаться, что... То есть он сказал: сначала ты выброси все свое знание, а потом возвращайся ко мне и начинай новую жизнь. Дикша значит новая жизнь. Вы не знаете, об этом написано в шастрах. Дивья гьяна — это новая жизнь. Вы получаете новое рождение. Люди, они всегда стараются применять свой интеллект материальный, но вы не знаете, что вот эти вот расчеты материальные, времени, пространство и материя, они применяются только в материальном мире. Но Шримати Радарани — это необычная женщина, как вы. То есть как вы можете думать, что Шримати Радарани, она в рамках материального времени? Шримати Радарани, она только... она двигается в настроении служения, она даже... не задумывается о том, как, где что находится. Все происходит автоматически. Я вам приведу пример, как в 3 часа дня, когда у нас будет класс по Нилачали Махапрабху, как в Гамбире размещалось столько много преданных. Гамбира — это маленькая очень комнатушка, и там были тысячи преданных, они помещались там. Вы видели картину Навадвипдамы? Это лотосный цветок лотоса с 9 лепестками. Когда цветок лотоса расцветает, и вечером цветок лотоса, он закрывается. И таким образом дама... Вы не можете думать, что дама контролируется материальной энергией. Радарани, она поглощена в настроением служения. И там время, пространство и материя, они под контролем йога-майи. Они просто захотели куда-то пойти, и уже йога-майя все организовывает. Они поглощены Кришна-бхаджаном, они поглощены настроением служения. Мы используем разные указатели, у нас также есть спидометры, но это все не нужно в духовном мире. Йога-майя, она все устраивает автоматически. То есть время, пространство и материя — это все апракрита в духовном мире. Субстанция, как сказать по-русски. С собственными усилиями невозможно понять Бхагавана, Даму, Наму и так далее. Бхагаван говорит, нужно зависеть от милости. Вчера я сказал, я говорил о том, как много необразованных людей, им удалось получить лотосные стопы Бхагавана, в то
то время как большое количество разных ученых, знающих, они, им не получилось получить, достичь лотосных стоп Бхагавана. Бхагаван привел этот пример. Я сейчас вам прочитаю эту шлоку, чтобы вы получили удовольствие духовное. Бхагаван сказал, что только благодаря силе сатсанги все эти личности, они достигли успеха. Они не читали ни веды, ни веданту, они не ходили в гурукулу, они не брали никаких обетов на себя, они совершали аскезы, не давали пожертвования, они ничего не делали. И только благодаря садусанге они достигли лотосный стоп Бхагавана. Внешне они под влиянием раджа-гуны, тама-гуны. Несмотря на это, только благодаря сатсанге они освободились, достигли лотосный стоп Бхагавана. Лава-матра значит одна секунда, разделенная на 11, и этого промежутка времени его более чем достаточно для того, чтобы получить лотосные стопы Бхагавана. Сарва-сиддхи-хой означает любые сиддхи. И Бхактивинода Такур объясняет, любые сиддхи означают даже према-бхакти. Мы скитаемся в этих мирах бесконечное количество времени. Бхактивинода Такур пишет в киртане: «Бхагаван, дай мне только каплю бхакти». Брахма, Шанкара, они даже это для них очень большая редкость. Пожалуйста, дай мне каплю бхакти. Покажи мне свои лотосные стопы. Когда Бхагаван дает даршан своих лотосных стоп, Шанкар Бхагаван, он начинает танцевать. Мы должны петь этот киртан. Очень красивый киртан. Рупа Госвами Пад написал его. Это большая редкость. Према Бхакти — это самое возвышенное, что может только существовать. Большое сокровище. Но мы под руководством Гуру Вайшнавов, мы не можем терять надежду, мы не должны терять надежду. Если мы сюда пришли, у нас есть надежда. Мы знаем, что у нас есть наша Гуру Варга, у нас есть Прабхупада, у нас есть Бхактивинода Такур. Если животные и птицы, животным и птицам, демонам, ракшасам удалось получить лотосные стопы Бхагавана, то вы не можете получить лотосные стопы Бхагавана, потому что вы не из Индии. Нет, ваше тело, оно не из Индии, но вы должны думать, что вы отсюда. Не думайте никогда, что вы не отсюда. Даже демоны и ракшасы, они получили лотосные стопы Кришны. А что, я не могу получить лотосные стопы Кришны? Мы, поэтому у нас должна всегда оставаться надежда. Мы не можем терять надежду, не должны. Раджастрама Пракритаю Тасмин Тасмин Джуги Анага. Хе Удхава. Хе Синфри Персоналити. О, личность свободная от греха. Many such incidents happened. И случилось много раз. Бхаву Матпадам Праптя
Трашта, Кая, Дхава, Даюху, Брисапарва, Валирвано, Майосчата, Вивишанаха, Шугривьо, Ханиман, Никшо, Гаджо, Гриддхо, Ваника, Патаха, Вьядаха, Кубжа, Брия, Гуппо, Йога, Патнас, Татапари. Те надитаха, те надито, Сутигана, Нопасито, Махаттаваха, Апрата, Такта, Тапаша, Сатсангятма, Ума, Упагатаха. Бхагаван сказал: Бхагава, множество примеров я тебе могу привести того, как люди получили мои лотосные стопы благодаря сатсанге. Трашта. Каядава. Трашта означает Траштанандан, Вритрасур. Вы должны обладать огромным знанием иногда, иначе вы не сможете понять, что я говорю, потому что если я вам скажу Вритрасур, вы должны понимать, кто такой Вритрасур, вы должны знать все это. Тогда вы будете наслаждаться Харикатхой. И в первый день я вам рассказал о кармаканде, какие последствия кармаканды. Я вам рассказал о случае Индры Махараджа. Помните? Забыли уже. Не можете запомнить. Как Индра Махарадж сражался. И в материальном мире нет решений. Материалисты в материальном мире, люди ищут решения на материальном уровне. Люди всегда пребывают в поисках решений, но нет никакого решения. Вы напрасно вы пробуете решить что-то. Но вам придется, конечно, совершать какие-то действия, потому что у вас есть карма-фал, вы не можете прервать карму, но вам нужно сделать так, чтобы ваша деятельность была благоприятной. Каяду. Кто это? Это мать Прахлада Махараджа. Каяду. Каяду Нандан значит Прахлад Махарадж. Дая значит множественное число, значит и так далее. Прахлад и так далее. И так далее означает его внук Бали Махарадж. Они демоны. Они явились в сампрадае демонов. Как они освободились от всего осквернения? И постепенно я вам это объясню, что произошло в жизни Трашты, Каяду Нандана, Прахлад Махараджа, Вришапарва, Бали Махарадж. Бибишан — это ракшас. Бибишан родился в семье ракшасов. Раван — это ракшас. Раван родился в ракшас-куле, в семье ракшасов. И брат Раван — это Бибишана. Сугрива. Они животные, они обезьяны. Хануманджи Махарадж, Никча. Джамбаван.
Вы слышали Джамбу Кашмир, название чего-то? Это вот посвящено Джамбавану, в честь его названо. А Хануманджи Мараш — это инкарнация Шанкар Бхагавана. Никто не знает об этом. Вриша Парва — это сын Прахлад Мараш, Мараджа Бали. Это внук Прахлад Мараджа. Майданов — это демон. Данов — могущественный демон. Майдана, он знал черную магию. Когда он произносил всякие заклинания, он создавал большие проблемы. Он знал всю эту науку, мантр, тантр, сараянтр. И Бали, он тоже достиг Брахмапада. Бибишан, Сугрива, Хануман, Джамбаван. Гаджендра. Знаете Гаджендру? Слышали имя Гаджендры? Слышали о Гаджендра Мокшан Лиле? В восьмом канто об этом говорится в Бхагаватам. Гидрадж. Это был друг Дашараджи Махараджа. Джатаю. Вы слышали имя Джатаю? Когда Равана похитил Сита-деви и поместил ее в свой корабль летающий, Джатаю увидел все это. О, он собрался украсть Ситу, и тогда он взлетел в небо, и он стал сражаться с Раваной. Но в итоге Раван, он был очень могущественным, он поэтому достал свою шпагу и отрезал ему одно крыло. И тогда Джатай, он пал на землю, не смог больше сражаться. И он дождался Раму и Лакшмана. Каким-то чудом он дождался их, чтобы сообщить им, что произошло, что Равана похитил Ситу. Он сказал Раме: «Сделай что-то». Равана украл Ситу. Джатаю, он получил даршан Рамачандры, получил его милость. Можете себе представить? Только потому, что он хотел служить Рамачандре, он хотел спасти его шакти, ему удалось оказаться на коленках у Рамачандры. Когда Рамачандра путешествовал по лесу, он увидел Джатаю. «О, это мой дядя, это друг моего отца. Как же ты попал в такое положение?» И тогда Джатаю рассказал все в подробностях, и он заплакал и сказал: «Сита Ма, Сита Деви», и Раван ее украл. И он улетел на своем корабле. «Сделай что-нибудь». «Конечно». И тогда Рамачандра спросил: «Каково твое желание перед тем, как оставить тело?» «Я не хочу ничего». «Нет, нет, спроси, попроси что-то у меня». Потому что Рамачандра — это Верховный Господь. И он тогда взял тело Джатаю и поместил его себе на коленки. Взял тело Джатаю. Прям как Махапрабху, когда он взял тело Харидас Такура. Смотрите, насколько Бхагаван милостив. Мы бессердечные, мы беспощадные. Если мы только бы узнали милость Бхагавана, тогда наше сердце, оно расплавилось бы. Как же это возможно, что мы не можем совершать бхаджан Бхагавану? Рамачандра взял тело Джатаю и поместил себе на свои колени его и заплакал. И как будто бы он ему совершил абишек. Знаете, что такое абишек? Когда я установил Шивалингу, я полил божество
йогуртом, молоком, водой и так далее. И Рамачандра, он плакал, и он совершил абишек тела Джатаю своими слезами. Он совершил апракрита абишек при помощи своих слез. Он затопил своими слезами тело Джатаю, после чего он отнес тело Джатаю в крематорий. Ну, в смысле, они там устроили все для кремации. В ведической культуре, когда отец оставляет тело, тогда это обязанность сына отнести тело отца в крематорий, и сын должен дать огонь, поместить огонь в рот, ко рту отца, после чего он должен поджечь все тело. Это правило ведической культуры. И если нет сына, когда у кого-то нет сына, только дочери, что же тогда делать? Тогда, если есть хорошие отношения с мужем дочери, или, может быть, у этого человека, кто умер, у него есть брат, и у брата есть сын, тогда этот сын должен это сделать. И когда нет никого, тогда что же тут поделать? И Рамачандра, он почтил Джатаю как собственного отца. Прям как своего отца он почтил. Прям как Махапрабху, когда отец оставил тело, то Махапрабху, он совершил все вот эти ритуалы, прям как обычные люди. Точно так же Рамачандра совершил все ритуалы похоронные, сделал все, что требуется в соответствии с ведической культурой. Такие вот отношения у преданных с Бхагаваном. Если я вам буду рассказывать о многих вещах, не хватит времени. Перед Катвой находится одно место. Там был дом одного вечного спутника Махапрабху. Не услышала я имя. И у него были такие отношения близкие с Махапрабху. Он поклонялся Гопинатху. И однажды он стал жаловаться: «У меня нет детей. Кто после моей смерти совершит все ритуалы похоронные?» Тогда божество Гопинатх сказало: «Не переживай, я все сделаю. Все вот эти вот обязанности сына, я их беру на себя». И этот случай, его знают все. Говинда Гош. Говинда Гош, вы найдете его имя в Чайтанья Чаритамрите. Каждый день, где бы вы ни находились, вам нужно читать по крайней мере одну страницу Чайтанья Бхагаваты. Я никаких отговорок не приму. Вы даже ценой того, что вы, в общем, не ешьте, не спите, но прочитайте одну страницу Чайтанья Бхагаваты. Говинда Гош, он оставил тело, и Гопинат сам вышел из божества и совершил, отправился в крематорий, совершил все ритуалы. И когда умирает отец, сын должен одеваться в особые одежды. В общем, совершил ритуал Шрадды. И все знают об этом. Этот случай, он очень известный. Гопинат явился из божества и совершил все ритуалы. Но у нас нет веры. И в этом заключается самая главная проблема. У нас нет веры в гуру вайшнавов. Если вам удастся совершать сатсангу от сердца, я вам обещаю, я могу вам даже это на письме подписать, бумагу, вы достигнете успеха. В случае, если вы не лицемеры, вы достигнете успеха. Иначе
невозможно. Гуру Вайшнав — это единственная поддержка в нашей жизни. Попробуйте, постарайтесь избавиться от ложного эго. Даже когда вы неосознанно защищаете свое ложное эго, попытайтесь оставить все это. Я — ничто, я — никто. Когда вы предлагаете пранам, это означает, что вы хотите стать частичкой, пылинкой у лотосных стоп Гуру Вайшнав. Вы это, об этом говорите, но вы так не чувствуете. И сегодня я остановлюсь на этой ноте. Саду Санга — это нечто экстраординарное. Все возможно благодаря Саду Санге.